что за водопадом находится еще одно озеро. Это уже посерьезнее. Да, сюда надо на палатке. Вставать здесь на палатке надо. На лошадках и на палатке. Вот и я добрался до сюда. Какой я классный парень. Вообще супер чувак. Я даже сам не ожидал себя от этого. Но вид, конечно, тут потрясающий. Сильно не загажено здесь. Супер. Класс. На палатку сюда надо ставиться.